Здесь в 2010 году на зимний слет было очень весело, интересно. Это первый раз, когда я попал на слет, которые собирают подонки мира и непосредственно Шони Суханов. Мне очень понравилось гостеприимство, тепло. Это братское, ну такое, ну будем так говорить, не передаваемое, а ощущаемое. Вот. И после этого я просто ну, для себя как бы так поставил цели и задачи. Если Суханов будет проводить слет, то обязательно участвовать в этом мероприятии. Ну, байкеры вообще сами по себе люди э, дружные, потому что нас объединяет идея, которая, но, ну, будем так говорить в принципе дорога вот это вот ну ветер солнце и дорога байкеру как рай для бога вот это вот все этим и сказано то есть это нас объединяет то есть сливаться с, с дорогой с с этим ветром, который обдувает тебя, обжигает это солнце, и этим, в принципе, ну все живут, кто любит два колеса. Вот это нас и объединяет. Но если где-то может и есть последнее время какие-то, ну как известно уже проблески такие, которые, но ну, я думаю, что со временем это все наладится, все трясется, и мы снова все будем вместе. Я думаю, что догадались, не будем употреблять термин ⁇ кто и что ⁇ но байкеры завжди дружелюбнее.